Профилактику этого заболевания тоже провести совсем несложно. Нужно восстановить бронходренаж. Да? Почему возникает бронхит курильщика? Потому что нарушается работа бронхов. Соответственно, надо ее восстановить, простимулировать. Делается это с помощью упражнения, которое так и называется бронходренаж. То есть очистка бронхов. Вот. Выполняется это упражнение желательно стоя. Делается элементарно просто. Делается глубокий вдох с максимальным раскрытием грудной клетки с подъемом рук вверх. И резкий выдох с максимальным сжатием грудной клетки и с ударом предплечьями по реберным дугам. То есть максимально вдохнули и выдохнули. Вот, с выдохом оттуда, из бронхов. Вот это упражнение несколько раз. Его проделайте несколько раз в день, и вы будете поддерживать свои бронхи в более или менее приличном состоянии, даже если вы курите табак.